Selamlar. Akşamınız xeyir olsun. Hamınıza salamlayıram. Xoş gəlmisiniz efirimə. Bugün söz verdiyim kimi çiyələk kompotudur. Əslində heç bir, yəni düşünmürəm ki, nəysə təzə sizə deyim. Amma bəzi şeylər var ki, bəlkə kiməsə maraqlı olsun. Dobri veçer. Salam iz Moskvy. Privetstvuyu Moskvu, moi dragi. Zdravstvuyte. Necəsiz? Tehrandan da məni bu arada salamlayırlar. Mən də sizi salamlayıram. Axşamınız xeyir mənim gözəllərim, mehribanlarım, şirin dillərim. Maşallah, maşallah, hamısı o qədər gözəl xanımlardır. Sizi o qədər sevirəm, inanın. Bir gün, bir günün belə sizsiz olmasın. На аудитории так активно подтягивается. Хочу показать, что у нас сегодня. Я все жду, когда все подойдут. У меня сегодня три баллона. Давайте вот так вот я сделаю. Да, три баллона. Я скажу, девочки, я не делаю больше это все, не закручиваю так, как закручивали мы раньше. А также наши мамы и бабушки работали до посинения, утомлялись, уставали. И сейчас, слава богу, все свежее, все под рукой. Можно по одному, по два, максимум по три баллона, вот так вот, не загружаясь, закрывать. Значит, что у нас происходит? У меня клубника и больше ничего. Я ее ни с чем не разбавляю. Я скажу вам, что клубничный компот, он очень вкусный. И если его достаточно много добавлять в компот, и цвет будет замечательный, аромат будет замечательный, и вкус будет замечательный. Чтобы аромат сохранился, что я делаю? Я его ханымларымыза, Азербайджан дилли аудиториямыза да мен баша салым ки, мен əsas dadı bir də ətirdir, təbii ki, çiyələyin dadı da ətiri də çox, çox gözəldir. Ona görə çiyələyi alanda diqqət verin, hansı necə çiyələkdir, çox önəmlidir rəngi. Onda kompotun rəngi də çox gözəl olur. Baxın, görün, önəmlidir odur ki, xarab olmasın, çiyələyi artıq yudum, qurutdum efirdən öncə. Və hazır kompotum da var. Kompotum bu şəkildə. Burada, deməli, necə bu kompotu mən bişirdim? Yarım kilo, 700 qram maksimum çiyələyi istifadə elədim. 3 litr suya. Çiyələyi kəsirəm, doğramıram, kəsirəm. Bölürəm, əgər ortadırsa, orta ölçüdə bunu 2 yerə bölürəm. Əgər böyükdürsə, 3-4 yerə bölürəm. Nəyə görə? Onda rəngi, ətri, tamı daha gözəldir, daha açılır. Və artıq kompot hazır olandan sonra mən sadəcə bunu elə bişmiş kompota belə kəsirəm. Svejiyu vot tak vot klubničku i zakidivayu ya suda. I ostavlyayu. I togda у компота бывает более насыщенный вкус. Свежая клубника в холодном компоте, она усиливает. Усиливает вкус, усиливает аромат. Мы все знаем, для чего, для того, чтобы усиливать вкус, повара используют всегда эфиры. И вот в данном случае клубника, свежая клубника уже в готовый компот, она идет уже как эфир. И вот я вам скажу, что аромат просто вот действительно невероятный. Просто очень важно, чтобы ваша клубника была свежая, не испорченная. Гянджадан саламлыйлар. Так, мы вас очень любим, мне тут пишут. Привет из Питера. Я тоже вас очень люблю. Йоргун гёрдюнэ. Бэли дюнэнэрэ гонахларым чок эдэ. Və tək başıma onları qarşıladım, yola saldım. Yoruldum, amma inanın, o qədər əsərlərim sakitləşib, o qədər rahatım, içim o qədər sakitdir. Sadəcə yorğunluqdur.
Бывает, что клубника невкусная. Как будет? Значит, мы ее не используем, мои дорогие. Для того, чтобы вот добиться именно вот того результата, который вот я хочу, к которому я стремлюсь, клубника должна быть вкусная, сладкая, настоящая. Это очень важно. И я ее вот, вот так вот делю, бөлürüm, özüm bölürüm. Onda rengi daha güzel açılır, etri daha güzelli. Клубника çok incedi, ona göre biraz, biraz su değil, kimi? O başlayır harap olmak. Ona göre çeleğin üstünde eseri. Harap değil, sadece görürüm ki qara buradı. Ona göre her ihtimala karşı ben bunları kesirəm. Deməli, hardasa bir balona 500 gramdan 700 grama kadar biz istifadə edirik. Kim necə xoşlayır? Mən xoşlayıram rəngi tünd olsun, dadı daha gözəl olsun. Ona görə mən 600, təxmini 600 gram. Həmişəki kimi orta qızıl seçirəm. Посмотрим, кто что пишет. Да, Хадиджа ханым, сабах саат 10:20-də АСТВ телеканалында bir de yine yadımdan çıktı onun adı. Neydi onu? Brownie. Kabakla pişireceğim. Maraqlıdır. Beğenirler. Yazanlar çok olub. Tak. Kim başa düşmür? Çıksın efirden. Ayş edirəm. Çıxın, yormayın. Nə özünüzü, nə məni. Gedin başqa bloggerlara baxın. O qədər bloggerlar var. Məcbur deyilsiniz ki, mənim səhifəmdə oturasınız. Gəmdə oturub, gəmçi ilə dalaşırsınız. Valla. Вот так вот. Я сама не нарезала заранее. Я хочу, чтобы вы это видели. Тобики. У меня отдельно закипает вода. Мен себе ее ставим. Вот так вот. Bir qazan. Burada təxmini məndə 7-8 litr qaynar su olacaq. Onu istifadə edəcəm. Так, скажите, какой? Что какой, девочки? Не-не-не, сахарный песок будет, мои дорогие. Конечно же будет. Посмотрите, у меня и сахарный песок есть. Все есть. Все будет. Компот без сахарного песка же не бывает. Так. Я хочу посмотреть, кто что пишет. Ага, все. Компот edirəm, gəli. Sadece çok xahişi ilə, mən bilirəm, компот heç kimi təəccübləndirmir. Amma yadımızdadır, sovet vaxtı, qabaq, analarımız, nənələrimiz qaynadırdılar kompotu, balonlara süzürdülər, sonra qoyurdular, balonlar da qaynayırdı. Heç ehtiyacı yoxdur, mən həmişə belə eləyirəm və çox dadlı olur. Düzdür, şəkərin az vırıram, sözün düzü. Çünki çox şirəli olanda da bir şey deyil, gərək qatasan. Göyəm kompotu bağlayanda şirəsin çox dökürəm. Çünki göyəm özü tünddir və sonradan su ilə onu qatıram, qarışdırıram. Da çox olur. Sonra mənim ən sevimli və hamısı bəyənir Reyhan kompotudur. Keçən il avqust ayıydı, səhv eləmirəmsə, Reyhanın sezonu olanda, mövsümü olanda Reyhan kompotu bağlayırdım efirdə və çox adam təşəkkürünü bildirdi və çox adam bilmirdi ki, biz belə Reyhan kompotu da
balonlarda bağlayıp içə bilərik. Reyhan kompotu özü elə gözəldir. Rəngi də, dadı da çox gözəldir və çox asandır. Təbii ki, limon əvəzi limon duzu qatırıb. Xanımlar soruşmuşdular ki, bu mürəbbə, bu kompot, çiyələk kompotu niyə qırmızıdır? Limon duzu qatmıram, indi görəcəksiniz. Sadəcə qaldıqca bunun rəngi gözəl olur, açılır. Ümumiyyətlə, hər bir kompotu eləyəndə siz hazır şəkildə ora meyvə ata bilərsiniz. Onda daha dadlı, daha gözəl olur. Fərqli-fərqli meyvələr eləyə bilərsiniz. Fərqi yoxdur. Yəni, bura, misal üçün, kinkan da qatardım mən bəzək üçün. O tak. Делим клубнику, не надо нарезать мелко, ни в коем случае. Она очень нежная, поэтому просто ее делим на две части, для того, чтобы она прекрасно раскрылась именно во вкусе, в аромате. Тогда вкус бывает и аромат насыщенный. Вот. А еще вот я, когда у меня уже готовый компот, и я подаю на стол, вот, например, в этот период, в летний, что я делаю? Я еще нарезаю клубничку, добавляю туда, и свежая клубника выдает свои эфиры, и тогда вкус бывает еще сильнее, и компот бывает более ароматный. Сахарный песок я добавлю сюда около 180 грамм, не больше. Кто-то хочет сладкий, может добавить сахарного песка больше. Это как бы все дело вкуса. Вот так вот. Клубника у меня свежая. Просто я так, то, что мне не нравится, края, я их вырезаю, обрезаю. И вот так же я закручиваю, кстати. Ну, во-первых, все компоты, абсолютно все по той же самой схеме. Не надо заморачиваться, не надо убиваться. Девочки, так, если заливать кипятком и сахаром свежие фрукты, компот бывает намного вкуснее, проверенный просто способ. И я всегда наблюдаю за отзывами своих гостей. Они вот прямо отмечают, что он вкусный. А когда вот, допустим, ко мне должны прийти гости в летний период, я что делаю? Я заливаю вот так вот компот, баллон, сахарный песок. То есть все по той же схеме. Он у меня стынет естественным путем. Я его за день, за два так готовлю. Потом ставлю в холодильник. И перед подачей я его крышку эту открываю, разливаю. Для декора нарезаю фрукты. Вот так вот. Например, вишневый, в апельсиновый, предположим, сок я нарезаю, апельсины. Вишневый компот я закидываю вишню. Это и красиво, и в то же время это усиливает вкус. У меня здесь было около 2 килограмм. Даже меньше, я так чуть-чуть оттуда-отсюда украла и съела. Поэтому получается на баллон по 600 грамм клубники. Если вы хотите вообще майонеза, это я бы на баллон вообще добавила 1 килограмм клубники, и тогда это было бы вообще космос. Но поскольку клубника не дешевая, я не буржуйничаю, я сама обрезаю вот эти вот части, потому что они грубые и неспелые, немножко неспелые. Вот так вот. Компот, вы сами знаете, что он, несмотря на то, что легкий, он может быть капризным. Вот так вот. У нас еще тут немножко осталось. А это я съем.
Очень-очень обалденный. Обалденное яблоко, клубника. Просто обалденное. Все. Долго ждать не пришлось. Кипяток у меня тоже готов. Вот так вот. Сейчас Лейла Хам увидит, что я подняла 8-литровый газан с водой. Будет меня очень сильно ругать. Вот так вот. Ну что? Ставлю сюда. Засыпаю сахарным песком. Мяту можно добавлять, но мне, например, не нравится. Я варю клубничный компот, потом пюрирую ее блендером, и получается как в мариванне. Ага. Hemşeki kimi bugün de güzel görünürsüz. Akif Ham çok sağ ol. Çok sağ ol. Çiğle yumuşuz. Tabii ki yumuşa Vefa Ham. Sadece gabını da yumuşa. Siz bana o sualı niye verirsiniz? Benim azizim. Конечно, помыла. Я просто помыла и эту сеточку, и все стерилизовала горячей водой, кипятком. И собрала все для декора. Просто это же выглядит очень естественно. Ай, какие сладкие девочки вы. Сколько? У меня здесь 125 грамм. Вот так вот. Так, я вот думаю, где мне? Так мне будет удобнее. Так вот, здесь у меня где-то 180 грамм. Что-то, мне кажется, я мало сюда насыпала. Все. И поехали, девочки. Вот так вот. Где мои крышечки? Я их стерилизовала. Ну, на всякий случай, чтобы вам было спокойно, девочки, вот так вот, и поехали. А вот кто привык закручивать баллоны, тоже не проблема. Кому как удобно. Я делаю так.
сахар у меня сразу растворился. Но мы будем в любом случае переворачивать баллон, чтобы проверить. Я, значит, здесь 10 литров получается, да? Наверное, 8. Так, мне эта крышка не нравится. Давайте проверим. Что-то крышки меня подводят. Не обращайте внимания на бледный цвет, он еще поменяется. Вот так вот, проверили. Сухо, значит, все в порядке. Это тоже аккуратненько. Проверили, растворился ли сахар. Если не растворился, можно его покрутить. Вот так вот. И перевернуть. И я вам скажу, чем дольше компот будет стоять, тем насыщеннее будет цвет. Поэтому, если вы хотите для гостей, то делайте за 2 дня. До подачи. Ну, на зиму в любом случае. И вот так. И мы накрываем это все, конечно же, полотенцем, а можно и одеялом, кто как хочет. Я этого не делаю. Вот так. Ага.
Пошли дальше. Салам, салам, добрый вечер, наша красавица, добрый вечер. Гайнар Сутюки Баглирам, Бели, gördüğünüz gibi. Спасибо, Перван Хам, я вас приветствую, спасибо огромное. Добрый вечер, приятно видеть и слушать вас. Спасибо, что хорошо объясняете. Кёнучик, я вас тоже рада очень видеть. Добрый вечер, Вяхам, приятно вас видеть и слышать. Мне тут пишут девочки, спасибо. Не знаю уже, к чему придраться, к чему придрались. Так, что где брать? Я не совсем поняла, что где брала. Напишите еще раз, пожалуйста. Как можно такой аккуратной габле этой женщине задавать такой вопрос? Мы ли... Нигерка, спасибо. Ага. Обожаю клубничный компот, девочки. Çok sağ ol, mehmetlerim, siz de mehkimi bağlayabilirsiniz. Hacer Hanım, когда переедете на дачу, не загружайте себя в день по два, по три баллона, более чем достаточно. Я все лето, каждый вечер просто что-то, одну-две баночки там закручиваю, отвариваю. Вообще в этом году планирую варенье очень мало закрывать, потому что у меня... Всегда остается, с прошлой зимы еще, с прошлого лета еще осталось, поэтому я планирую мало всего. Değiştim. 4 банка алча турşu bağladım. Ağzı üstü çevirdim. Hamısı təzə kırışka bağladım. 1 банка suyu axtı, kırışkası zaydı. Да, обидно. Сколько примерно песка на баллон? Можете брать перванхам от 150 до 200 грамм сахарного песка. 9, да, может быть, 9 литров еще клубника берет. Все правильно. Чуть меньше. Один хрустальный стакан. В принципе, это и делает 180 грамм. Совершенно верно. Кому как нравится. 150 грамм, девочки, совсем и слабый, совсем мало сладкий. 150 грамм можно добавлять в том случае, когда вот мы готовим свежий компот для того, чтобы вот прямо вот сейчас его выпить. А когда вы готовите его на зиму, 150 грамм я вам не советую. Лучше сделайте 170 грамм. Минимум 170-180 грамм, там, если что, можете разбавить. Посмотрите, какой насыщенный, я хочу попробовать. Вот здесь вот у меня даже не 150, а здесь 120 грамм сахарного песка и очень такой вот легкий, приятный напиток. Здесь я вообще очень мало сделала. Здесь больше вкус именно клубники, клубничный вкус. Сахара очень мало. Так, ага, хевесе салдым, Кемале хам, чок гюзель, чок севиндым. Так, крышки почти все бракованные. Я согласна, вот мне пришлось две крышки закрыть. Одна мне показалась мокрая, сейчас я смотрю, вроде нет, все в порядке, ничего не протекает, даже если что-то протечет, ничего страшного, я это использую, а потом я опять закрою. Мен де кайнатмасам алынмыр, герей кайнадым компотлары, ки проблем яранмасын сора. Мен хеч вақт, хеч вақт компотлары кайнатмыра, меним әзілерім. Мен хемше иллерле, 47 яшым бар, 18 яшымнан мәтбәхтәйім, инаным. Ve 18 yaşından ben kompotu böyle bağlayıram. Bu şekilde. Hiç özümü yormuram. Hiç onda ne internet var idi, ne de bir şey. Aklıma geldi. Ben böyle eledim. Bir iki defa bağladım. Gördüm ki 240 грамм değildi. Büsalicka. Я брала неполные мерки. Не переживайте. Вот. Я задумалась в этот момент. Потом. Ага. 40 баллон компот bağladım. Hiçbirine hiç ne olmadı. Vişne göğem ve так, esas odur ki bağlayan
Van'la bağlayan olsun. Bir de bankalar ağzı zədəsiz olsun. Əsas odur, bəli. Amma 40 balon sizdə içirlər. Mən maksimum 20 balon bağlayıram. O da hələ qalıb. Reyhan kompotu məndə hələ də qalıb. Özü mənim evimdə həmişə qonaqlar var. Девчонки, вы молодцы. Сизе хамза эш колсун, мэмэзлярим. Если не закрывать, а сразу днем сделать, вечером пить, конечно же можно. Почему нельзя? Ну, в этом случае вы можете просто меньше сахара добавить. Я в это время, кстати, смело пью компот, потому что он мало сладкий. Айлин саламлыйр, мэнда сизе саламлыйрам. Balonları dünya qaynadırsınız, qızlar. Balonları mən yenirəm. Salıram maşını yuan, qab yuan maşına. Maşını yuan. Qab yuan maşına. O onu qəşək yuur, qaynar suda. Çıxardıram, istifadə edirəm. Siz də elə eləyin. Çox sağ ol, mənim əzizlərim. Nuston. Aha. Онсыз да стерилизация олнаджак. Ну, я помыла в посудомоечной машине, он в любом случае стерилизует все баллоны. Высушила, оставила и, естественно, сейчас залила кипятком. Так. Я хочу этот Кенан Рустамзады Вяхам Чок Азгзыл Гюль Лячехляли Тёкенде Чиэлек Компоты Чок Гёзель Дадлы Олур. Maraqlıdır, eləyəcəm. Elnura demişdi, mənə qızıl gül alsın, gətirsin. Söz verib, indi gözləyirəm. Qızıl gül kompotu da bağlayacam. Ümumiyyətlə, bu illəri qızıl gül bağlayacam. Çiyələk bağladım. 3 balon bəsdir, çünki başqa da kompotlar bağlanacaq. Göyəm həmişə bağlayıram. Göyəm çox xeyirdir ürəyə. Çox və sizə də məsləhət görürəm. Vişnə bağlamıram, asarçı bağlamıram ümumiyyətlə və çox sevirəm feyxua kompotu. Feyxua kompotuna mən mandarin qatıram, bir də nar. O da çox gözəldir, inanın mənə. Ну что, я вроде всех прочла. Çox sağ ol, Yusifova. Salam, Ülviyə xanım. Mən də elə edirəm, əllərinizə sağlıq. Çox sevindim, hamınız mənə dəstək vermişsiniz. Aha. Bir də, qızlar, xayş edirəm, səhifəmdə arada sırada mərdimazarlar olur. Onlara qoşulmayın, fikir verməyin. Mən artıq heç kimlərin bu negativ komentariyalarına fikir vermirəm, keyfimi pozmuram. Bu qədər əziyyət çəkirəm, bu qədər əməl qoyuram səhifəmə. Heç kim mənə mane ola bilməz artıq. Təbii ki, mən sizə hamınıza dərin təşəkkürümü bildirirəm. Çox sağ ol ki, siz mənə belə yüksək qiymət verirsiniz, dəstəkləyirsiniz, izləyirsiniz. Çox sağ ol ki, mənimləsiniz. Kim nə köbut yazırsa fikir verməyin, ignora salın. Onlar bədbaxt insanlardır və çalışırlar özlərinə diqqət cəlb eləsinlər. Ona görə... biz xəstə adamlara fikir vermirik. Mən sonra o kommentləri görəndə mən onları sonra silirəm və bloka qoyuram. Ona görə əsəblərinizi heç də pozmayın. Bəzi meyvələr var. Balona yığıram, qaynar su töküb, tez suyu süzürəm, sonra yenə qaynar su töküb, pisokla bağlayıram. Hansı meyvələrdir? Axı, onun bütün vitaminləri gedir. Heyif deyilmi? Так, еще тут сушат клубники, клубнику сушат. Хаджар ханым, невероятно получается. Рома Сева пишет, любим вас. Спасибо, Сева ханым. Я тоже вас очень-очень, всех очень люблю. Так, пошли дальше. Добрый вечер. Спасибо, что вдохновляете. Алчаны компоту да дадлы олур. Этмирсиниз хеч. Йок, мен алчаны гатмирам компота. Чунки алча турш мезе элир да компоты. Турш оланда гере шекерин чок гатасан она гюре. Ширин алчанын да менче мэнасы йокты. Кимсе асарти севирсе. Təbii ki, qata bilər.
Добрый вечер. Заменить сахар чем-то пробовали? Нет, Лейла Хам, даже ничего в голову мне не приходит. Просто можно уменьшить пропорции, добавить воды, потому что позже он даст нам, что у нас здесь происходит. Пока он бледный. Добрый вечер. Пошли дальше. Нет, скотчем не обвожу. Скотчем вообще никогда не обводила. Вообще правильно говорится, надо купить вот эту штучку. Но поверьте мне, даже если крышка бракованная, если даже вы будете делать скотч, это не имеет никакого значения. Смысла нет. Пошли дальше. Я делаю рейхан компоты. Мэри Рустамова у меня спрашивает. Я делаю и я закручиваю рейхан компоты. У меня даже до сих пор с прошлого года еще стоит. По 30-40 баллонов закрываете. Девочки, я надеюсь, что вы 30-40 баллонов закрываете не сразу, да? Правильно? Так, спасибо. Спасибо. Мне тут в любви Николя объясняет. Спасибо огромное. Шахвар Язайнда, Чокчилер. Сокчилер, Чокчилер. Çok çiller. Mem şahlarım inanın kompot inçbiler ama Reyhan kompotu oğlum çok beğenir. Da, вот Hecer Hanım говорит, что мама тоже так закрывала. А вот еще Ayşe Hanım говорит, что она по 100 баллонов закрывает. Vay vay, девочки, вы что, так нельзя. Так, Ulička, seni hatta USA izleyir. Çoklu salamlar. Aa Şemsik, necesin? Sen de buradasın. Ne yakşı mesajı okudum Mermez'im. Necesin Şems? Bakiye gayet bak fikrin yoktu. Darıkmırsan. Baki sen için çok darıkır. Ben de böyle bağlayıram, kaynatmıram ama kırışka çok harap olur nedense. Lale Han bunu deyir. Hanımlar, meslehet görüm her il qapağı dəyişin. Hər il təzə qapaqlar alın. Çünki o qapaqları biz açanda təbii ki, çaxla belə qurtdalayırıq, hava buraxır və o qapaqda artıq deformasiya var. Təbii ki, o qapaq artıq hava buraxacaq. Ona görə təzələrin alın, qəpik quruşdur. Axşamınız xeyir. Reyhan kompotunu necə bağlayırsınız? Светлана Хусейнова суалы берир. Светлана хам, эйни шекилде, инанын мене, демели бир бюк август айларында олур, август, сентябр, сэрф элэмрэмсэ, онда рейханын там мөвсүмүдү. Бир, ики, үч дэст, даа доғрусу, götürürэм, йығырам балуна, анчак ярпахларын, веточки не нужны, ярпахларын, чубухларын йок. Onları yığıram, üzərinə pisok tökürəm, qaynar su tökürəm, sonra qaynar sudan sonra qaşığın elə ucunda, sözün düzü elə indi yadımda deyil, elə siz o limon duzu qatanda görürsünüz ki, reyhan kompotun rəngi dəyişir və həmən onu bağlayıram. O çin lixko, çox asandır. Духовкада да стерилизация лилер. Так, не люблю, тут не любит фейху. Валиды хам. Она такая полезная, напрасно. Персиковый компот. Девочки, а помните еще в советское время персики? Тогда персики были какие-то вот совсем другие. Вот, ну, я в Туркмении выросла, поэтому, может быть, там был другой. Мы их вот так вот делили на две части, извлекали косточку из персика. Очищали от кожуры, собирали в баллон и закручивали в своем соку, засыпав сахарным песком. Они были невероятные просто. Так, ага, Илаха доктор мене дастайлир, ама мен диясен охумагларнызы чок гечикирем. Компот из черной смородины, я попробую, спасибо, благодарю вас. Дорогая Ульвия Ханум, как делать пьяную вишню? Ой, вообще прекрасная идея, сейчас как раз сезон пьяной вишни. Вы торт, да, имеете в виду, правильно?
Я вообще помню, что в юности я ту вишню заливала коньяком и оставляла на зиму. Я так ее консервировала, и зимой я пекла пьяную вишню. Хорошая идея, сделаю. Раньше я ее делала, она такая вкусная была, с удовольствием. Химали из Алчи Мери Рустамова, этот ханум мне предлагает. Можно сделать, но я не очень ее люблю, она до меня не доходит. Честно говоря, после наших этих всяких фруктовых, ягодных соусов, этих, я наш араб вообще как бы, я не очень, я такие мали не очень люблю, у нас дома ее не едят. Что на завтра, Перван Хам говорит, Перван Хам, завтра я на дне рождения. У меня дома есть обед, они будут перебиваться, а я буду завтра гулять. Спасибо большое, Эльза. Эльза Хану мне говорит, я не буду читать ее сообщение, потому что это будет с моей стороны очень-очень нескромно. Но Эльза Хану я прочла, мне понравилось. Кечен я Гэнчэдэ, Хаджи кэнди 150 банка мюрэппэ бишэдим, 2 айа машины багажлы ятмышты. Машинын багажы yatmıştı yere Bakı'ya çatanda. Ay maşallah. Siz Allah, siz bu kadar pişirip getirende yiyilir onlar hamısı. Çünkü bizde yiyilmir. Ben başa düştüm ki ben özüm için o sadece iş tapıram. Yoldaşım mürebbe yiyemir. Uşaklarım mürebbe hiç yiyemir. Kompot da böyle de konaktan konağa açılır. Artık söz vermişim ki ben özümü bu kadar yormayacağım. Gül kompotu edin. İçtim çok geçengiydi. Şoktayım. 18 yaşından hazırlayırsınız. 23 yaşım oldu. Ben hiç ne bacarmıram. Lap özümü bedbaht gibi hissederim. Ay siz ne şirinsiniz. Mermezler, karşı bu svayı da istemirsiniz, elemirsiniz. Vakti gelende eleyeceksiniz, darat olmayın. 18 yaşından beri ben hatta yorgan döşek sırıyordum. Hayatta yorgan döşek sırıyanda komşular dediler ki, anama elçiler gelende bize haber verin, biz de gelen kızımızı tarifleyebilsinler ki hansı kız alırlar. Tamam. Ну что, девочки, так, тут Ульхам, посоветуйте, как поднять свою энергию, может быть, витамины какие-то, энергию поднимать, дорогие мои, может быть, вы, бывает и такое, во-первых, сейчас весна, у меня то же самое происходит, я себя заставляю работать, витамины, натуральные витамины, фрукты. Сейчас такое изобилие фруктов. Во-первых. Во-вторых, сделайте урей халвасы, которые я вот как-то делала, у меня на странице есть. Это урей халвасы, это паста амосова из сухофруктов. Вот, посмотрите, это паста амосова из сухофруктов называется в Украине, в России, а в Азербайджане из древней называются урей халвасы, и делали наши бабушки испокон веков. Это вы берете по 100 грамм все виды сухофруктов, которые вы любите, 100 грамм орехи грецкие, все это перемалываете, добавляете 100 грамм меда, и каждый день натощак два раза вы по одной чайной ложке съедаете, и у вас будет и гемоглобин повысится, и силы будут, и энергия будет, и настроение будет. Короче, все будет. Девочки, я с вами прощаюсь. Я вроде всех прочла. У меня, кстати, там тоже вишня мелкая растет. Да, этот Юсиф Вайну, Дирки Вяхам, Сизи Алан, Душа Балы, Пама Балчик, Масадыс. Елдашам, он и дей, тез, тез, дей. Узмем, ядам, дады, биз тезе, эйвлен, мишти. Hardası bir neçe ay. Gedmişi kohumları bizi qonaq çağırıb. Biz gedmişi odayla oturup masanın
qabağında oturub bütün qohumları, qohum ağrəbə o yoldaşımın tərəfindən oturub və он громко просто на весь стол проговорил, что душа балмышам балчивает. И все в шоке на него посмотрели, что кибар вадын тәрифли. Мен елдашым әмші мен тәрифли, әмші менімді фәхреді. Әсас оды. Вә арада сырада мен негативлі кейфім оланда, мен дейір ки, сен ние наразысан бұ хаяттан? Ние бұ кадар өзіннен наразысан? Сен өзіннен фәхретмәлісен. Спасибо, хороший. Хорошо, что я об этом вспомнила. Пойду я его поцелую. Девочки, hansı sualdı? Rəbana xan, bir də sual verin, xahiş eləyirəm. Sualınıza cavab verəcəm və artıq efirdən çıxacağım, saat 10-a qalıb. Hansı sualdı? Çox sağ ol, Kamıxan, çox sağ ol. Allah hamın ailəsini qorusun. Как я познакомилась? Его нету. Мы были друзьями, мы работали вместе. Мы работали вместе, были большими друзьями. Он тогда встречался, у него была другая девушка. А он мне очень нравился. И как он расстался со своей девушкой, я сразу взяла быка за рога и сказала себе, что я хочу за него замуж. Ну и вышла. Вообще не брал, заставила. Рямахам, да, олмады ки, у несу алды. Мен де дирем, не сорушырсыз. Еще юхты. Ама не олар, мене беле суалары вермейн. А, Заур здесь, в эфире. Так. Çok sağ ol. Ağayeva yazır ki, can ben sizi bir bilmez ne kadar çok sevirəm. Allah sizi ve ailenizi korusun. Спасибо. Спасибо всем. Всем огромное спасибо. Девочки, я вас целую. Если будут какие-то новые идеи, я обязательно выйду в эфир и с вами еще раз поделюсь. Целую вас, мои дорогие, обнимаю. Всем спокойной ночи и завтра, естественно, хорошего дня. Ваша Уля.